По проспектам несутся потоки машин, регулирует их светофор. Между улочек узких, кафе и витрин, торопливо ведут разговор. Город сердцем молод, море ветру открыт. Стойка в жару и холод, на берегу он стоит. Хорошая песня. Над просторами бухты мост золотой вдруг провознесся, пилоны раскрыт, и выходит из сопки дорога стрелой в небеса, а в тол устремит. Город серп и молот провожает в поход корабли, ждет их с морских просторов, ждет домой из далекой дали. Накати меня, волна, накати. Да холодною соленой водой. И в сознание меня приведи. Да и раны рваные мне омой. Нам же честь еще держать корабля. Даже если я последний живой, нам по чести в плен, ну просто нельзя. Ни матрос, ни офицер боевой, нам по чести в плен, ну просто нельзя. Ни матрос, ни офицер боевой. Корабли, корабли, боевые исполины, вы вдали от земли, радость и позор. А в далеком пути только труд штормов вершины, вы вдали от земли, наш храните дом. Мы в бою все как один, все герои. Даже если враг число помощней, даже если поглощает нас море, остальные лишь сильнее и злей. Владей Востоком, эти берега на крайности способны вместе с нами. Мы здесь, где в изумрудности тайга с морскими соревнуется волнами, где в сопки разбегаются дома от бухт и затуманенных причалов, взрывается циклонами зима, и легкий летний бриз суда качает. Нам море и судьба, и горизонт, заносчивость пилонов держит небо, а лунная дорожка серебром межует этот мир на быль и небыль. И помнит благодарная земля в цветастой многоликости весенней, как хаживал по склонам у зала, вершил свои открытия Арсеньев. Здесь каждая тропинка наизусть историей о доблести и вере. Я даже уходя к тебе вернусь, любимый край, крутой восточный берег, к единству суши, неба и воды, к солености ветров и их свободе, где звездный полог времени застыл в преддверии ожидания восходов.
Помнишь, у самых ног дерзкой волны движения берег меня берег, гладью песка блаженную. Слал мне иные сны, где не боялась тения, от высоты струны до глубины падения, не запасая впрок пенной каймы песчаника, преподавал урок мудрым реченьем странника, множил скупой напев в жизни волнение мощное. Берег меня терпел, если другие морщились круче любых дорог, грудью своей скалистою берег меня берег, верой, надеждой, пристанью в спину толкал, греби все перемены к лучшему. Берег меня любил тайным ключом уключенный, лучиком золотым солнечного рождения, в паре со мной на «ты» переживал сражения, звал, не жалея сил, косы травы закручивал. Берег меня манил самым счастливым случаем. В час, когда мир не мил темной тоской гранитною, берег меня хранил храмом, крестом, молитвою. Камень совал на бровь, дальше вперед докинешь ли? Берег меня берег ту для вот этой нынешней. Даже в холодном дне свежим ростком проклюнется. Берег звучит во мне песней любви и юности. Мой друг любимый и родной, мой город золотой. Мосты, мосты, мосты мечты соединяют нас и поднимают вверх. Мосты, мосты, и я, и ты, и я, и ты сегодня лучше всех. Владивосток далекий и туманный, прекрасный город юности моей. Ты для меня любимый и желанный, свою судьбу связал с судьбой твоей. Владивосток, хоть и далек, ты как моя в ночном тумане. Владивосток, мой город пост, России пост на Тихом океане. На сердце моем что-то стало тревожно. Друзья об отъезде твердят мне давно, что жить стало тут уж совсем невозможно. Я их понимаю, но мне все равно. Здесь ветер весенний рукою прохладной зовет за собой радость встречи даря. С друзьями своими, с которыми жадно я буду делиться всю ночь, говоря: город любви, город пушистых туманов, с морем летит в наши мечты. Город любви, ты ему дал обещание сердцу дарить, город любви.
Матросский сквер. Thank you.
Владивостока! Сегодня 2 июля. Это день рождения нашего любимого города Владивостока. Мой друг ветра, а память...